Итак, друзья, мы на Ридс Карлтон на салюте на крыше на самом верху. Воробьев в горах вообще. Еще так издалека красиво. Там дома красивые. Так вот. Салют проходит. Дома красивые, за ними прям такие. Стоит 300 метров. Крыша. 400 метров жили на 5. Не, ну рабочий-то хорошо. Не, гляньте. Заглянемо туди дорогу. До так і гадаємо. Це кілометр, як і 500 метрів. Фініш ще прийде? А? Ні, Ростислав побіжав. Почему никто не кричит? Вот это да. Это на самом деле. Держи это.